Барабан, барабан. Бан-бан-бан. А ну давай. Не-не-не, Алиска, не бей, подожди. Сейчас. Сейчас. Я хочу, чтобы он... Но можно и перевернуть, и там постучать. А ну, стой. Алиска. Он уже понял. Давай. Я хочу, чтобы он постучал клювом, как в барабан. Или лапой. Ну, постучи. Ну, постучи. Ну, Липсик. Вот так, чин-чин. О, можно лапой. Вот, молодец. Постучи. Давай еще раз. Ну, давай, постучи. Ну, постучи еще. Давай. Ну, один раз постучал уже, молодец. Ой, молодец, умничка моя. Молодец. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Спасибо вам за просмотр. Пока!